Сьогодні сидите тут вже зранку з по 3 години. Ви сьогодні пішли на акцію протесту 3 години ранку. Поки, за цей час, от поки ви сидите, з місць виконкому до вас виходили, підходили... Парух пару чоловік. А кто самый выходит? Начальник социальной защиты и видимо ее помощница. Ну еще один. А я призвище видел социальной защиты? Социального захиста? Да, главу. Да. Да, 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 да. И помощницы, видимо, приходили. И один граждан приходил, и все. Ну, а засобы массовой информации. Ну, вот, было. Рудана була телебачення? Ні? Ні. Ні. Червоний гір не був. Червоний гір не був. Радіо телебачення не було. Обічав, грав, ТВ, і ТВ, щоб мовчили. Хоча я послав в її адміністрації президента і Я извиняюсь, вы послали меня в администрацию президента про свою акцию, так? На Министерство социальной политики и на телеканал СТБ. Ну тишина. получила ответ от Точнее, вы что -то не это. И на это не А какая главная вымога? Первое. Решите статус Чернобыльца. статус оченовца позора клейма и второе вродить меня от управления соці... социальной защиты Внаслідок чого у вас виникло бажання, щоб вас позбавили статусу Так, чернобыльца да, бій. -бі. Чинуші, як району, так і го немає, а може бути альтернативний варіант, наприклад, залишити статус Чорнобильця, але наповнити його конкретним змістом. Якщо конкретним змістом, то яким ви думаєте, треба да, потрібно? Ну якщо я не був... для вас, для всіх інших там Чорнобильців, як би це було б. Я скажу так, морці, только держитесь в місті, А я фізично не можу. не первого год. Молодцы. Добиваться. Только все вместе. И не делитесь. А какие в первую чергу законы имеют в этом Если не ошибаюсь, 93, 27. Если не ошибаюсь. Это то, что не... спускается Чарнобыльцы? Да. Ну, наверное, вы же знали, значит, ну, да? Я мне... По первый закон. Полностью иллюстрации, выборы достойных и полностью иллюстрации, всех, и прокуратуры, и суды, всех, всех. А почему вы написали «власть города»? Что, на вашу думку, может изменить, ну, например, вилку? а я объясняю, я человеку объяснил. Я был, когда в прошлом году, вот, не стал президентом, мне же там заявляли, что это дело все решается, но Вот я на место. А документы здали в Києві. Адміністрація працівників. А на місцях, які самі ваші вимоги сказали, можуть не вирішити? Позбавити статусу Чорнобильця? Да. да. Я думав, це державна комісія наверху розглядає такі питання? Не. Обласна комісія знаходиться в Дніпровске, яка по Чорнобилю, яка виявляється лжи Чернобыльців. І виясняю. А я так и написал. Здесь, здесь вот здесь я написал, что какая-то комиссия, не, я говорю, нас посылала, ну дайте вам почти. Вроде здесь написал. Познакомьтесь, что написал. Что какая-то комиссия губернского значения, если областная, вот решать мою судьбу. Почти. президенту Украины, Министерству соцполитики, телеканалу СТБ, от Денисяка Валерия Федоровича, проживающего по адресу город Кривый Рог, улица Независимости Украины. Так, заявление. Я Денисюк Валерий Федорович, инвалид и На мои неоднократные обращения к президентам Трутням Ющенко к режиму Януковича.

И если меня что-то не устраивает, то обращаться в суд. Пользуется моей беспомощностью. И приложил Минску Бестра, Приложение 1. И... Минску там, да. Один приложение один, это то, что дала медицина. Потому что я инвалид первого года и нуждаюсь постоянно по постороннем уходе. Mm -hmm. Такое заключение есть. Что я копию приложу. Она мне отбрасывается. Тут то мной ухожу. она писала мне. Так, далее я считаю по фактам зафиксированных жалобах, обращениях и так далее что собес это отстойник дармоедов и негодяев. Не всех на многих. Чтобы их содержать, а это 9553 человека согласно публикации Заря от 10.11.2011. За бюджетный день деньги народа необходимо провести оптимизацию. Все равно они ничего не решают. Проверьте на себе. Приложение номер два. приложение номер два ну, они прислали о том, что они ничего, ничего не могут. Правительство там все решать деньгами. Вот он мне эту патрику прислал. Тоже дома есть. Я как объяснял, это приложу. Недалеко ушла и медицина области. Так в ответе за подписью начальника облздраводела Гинзбурга на мое обращение было сказано, что меня лечат всегда в рамках бюджетных коштов. Хотя бы солгали в унисон с обесом. А ну да. Так пусть там Гинзбург лечится сама с детьми и внуками на эти мизерные подачки. Еще раз утверждаю, что медицина в области полукриминальная и нищая. Масс-медиа и мое приложение номер три. А номер три приложил я к сирокопию суда метоэкспертиза. Неизбег Ну, избили медика. Приложили. Как, как суд? Сирокопия экспертизы? Суд экспертизы, А то, что меня медики избили. А, а... когда это случилось? В 2008. В 2008 э, избили медики. А при каких обстоятельствах? Не ну, думаю. Я вызвал спор. Скажу, говорю, окажите мне помощь. Я упал. Все, я думаю. У меня косяк. Как он как? Ну, спросил. И упал. И не разрубал. Ну, вызвал скоро, скоро приехала. А то -то, на тот момент у меня была путевка в Санкт-Петербург. Нет, целую. Ну, и при, пришли две медсестры, там, правильные врачи. Ну, я прошу, вы мне просто перебинтуйте, окажите мне помощь, и все. Одна соглашается, а другая нет, и все. Потом беру по телефону, чтобы на все было. Ну потом я же сообразил. То есть как это? Я мне машет, а потом на вот так. А что? Не знал а что? я, так сам, вы, я они... сам не ожидал. Я сидел на дому. Так они хотели вас в лекарню повезти Я не знаю, что он хотел. Я не знаю. Я же говорю, одна хотела показать ну, на дому, помочь. а другая нет и все. И не по телефону а вот. а нашу жену. А там мужик залетает, а я сижу, мне это ключи. А он подсказывает, я их мазал мне. Вот он ногой, вот он, вот, встал, все там на голову. Я потерял сознание. Так все что, ты болит корица, ну? Ну? Так моя юристка говорила, подавай, на, подавай не, не пускай, подавай на суд. Ну, обратно в суд. Я ж не, смог. Я подал бы на суд. А мент, мент, у меня майор ну, в отставке ну, хороший мент, следует. Он мне сказал, говорит, ну, если не хочешь, ну, хотя бы, говорит, сними по побои. Я и снял побои. Вы сняли побои? Да. То есть это зафиксировано? Да. Побои у меня ну, оригинал дома. И далее дали никаких э, заходов вы ничего не предпринимал, да? Ну, я не смотрел, его сам судиться. Ну, я имею в может, с лекарной что-то как-то здесь с там Оу. на, на работу. Это одна банда. Это, я же сказал, полукриминальный нищий. Хорошо. Хорошо. Еще. Вот вам так, не отличились в последний момент. Посмотрим. Ну Это... и за глав больницы номер два Денисюку да. жалоба в связи с конфликтом произошедшим в приемном покое второй горбольницы 154 -го -го 2011 -го, около 21 часа а именно меня привезла медпомощь при оформлении всех необходимых процедур. Все проходило спокойно, пока не появился оборотень в белом халате. Начал хамить, кричать и унижать мое достоинство. И я был вынужден покинуть ползком да? помещение больницы. Вслед за мной поб... побежали. побежали медперсонал. И стал настойчиво... настойчиво упрашивать и убедили по прибытию ТО. Терапевтическое отделение. Ага. Терапевтическое отделение меня ожидал очередной сюрприз. В палату внесли топчан, накрыли какими-то рваными лохмотьями без матраса. Лежал полтора суток и прихватил радикулит. Yeah. Имею третью группу инвалидности по этому заболеванию. Также мне не оказывалась медицинская помощь в течение этого срока. Абсолютно. До полтора суток никто yeah, не Это пекался. То, что я думаю, взял медикаменты, я спасал. Зато два раза вечером и утром дежурная медсестра усердно объясняла больным по палате, какой я бомж и алкоголик. Также полтора суток просил их помочь мне снять с банкомата деньги на лекарства или подать мне коляску, чтобы я сделал это сам. Реакции никакой не было. Ну, наверное, все я, я знаю, что меня может прихватить. Спасибо, сотрудник второй гор больницы я узнал сотруд... сотруд... да, сотрудником да узнал гнилое дно работы этого заведения ввиду отсутствия медикаментозного лечения скотского ко мне обращения как ликвидатора аварии на ЧАЭС инвалиды первой группы общего заболевания инвалид третьей группы профзаболевания я находился в больнице находиться в больнице не вижу смысла Находясь в больнице, занимаюсь самолечением, лекарства покупаю за свой счет. 24.04.2012. То есть это буквально на передодне принятия решения, это остальная крапля, как бы было, да? Это уже все. Нет, тоже я раньше, а это просто прицеп получается. А это прицеп. То я местному назвал, а это прицеп. А. Так а в чому суть конфлікту цього? Вас не хотіли лікувати в чи лікарню? Чи... Ні, по-перше, а чому вас привезли? Тут написано, що в другу лікарню вас привезли 15.04 близько 21 години. Я думаю. Ви викликали швидку? Погано почувалися. Слуха є робота. Начал врубить, такая проигранность. Сдыхал. Как называют, шестимесячный. Начал грубить Он такой, по семь дней интернету. И вот показал свою власть. А вечер маленького. А это в какой лекарне? В Вы были с 15 по 24 в лекарнях? Да. с 15 по 24 вы ви купили за свои деньги да. всякие лекарства Единственное, что вы лежали там где-то на роботе, да? Да, чеки у меня есть, я вам чеки и чеки, я с собой аптечку привез Это дочитать да. А, да, тут же с другой стороны Так, по первой заявке Меня и других людей посылало правительство великой державы для устранения аварии на ЧАЭС. Мы выполнили свой долг, а сейчас какая-то комиссия областная губернского значения будет решать наши судьбы. А государство не способно. Ох, если бы я знал. Майк 1, 86 мороз Когда в государстве беспредел, отсутствие морали и так далее. Я обращаюсь к президенту, как гаранту Конституции, настаиваю снять с меня позор. Статус ликвидатора аварии на ЧС второй категории. Так? так? И второй пункт. Вы мог оградить меня от собеса. Тут управление со Управление социальной защиты от населения, вы так называете, да? Почему я большой буквой? Вот угу. население. Не для населения. Социально... От населения. От населения. Забрали здоровье, достоинство. Заберите их жизнь. 26.04.2012. Объявляю сухую голодовку. И все регалии сдал в администрацию президента. Кошкіну 27 на четвертого 2011. А, збирайтесь від дати, да? Почому здав? Минулого року ще була. Акція а, 2011-го. Угу. З да, адміністрації року. президента. Коли... Здану всі регалії. На реалії. Так, є. і компенсація на питання не получаю з іюня 2011. Отказуваюся, Да. Це ви написали 23.03.2012. Ще до потрапляння останнього в лікарні. А ввечері ви передбачаєте, що будуть до вас претензії, що ви знаходитесь на території. Так, от і провокація. Уже были у вас подобные прецеденты раньше? В том году. А в том году вы тоже голодование оглашали? Да. В летку. Да. И как события развивались тогда? Ну что, никто, а тут дождь пошел. Почему остались без оружия? Сидеть, скажем. Пока машину я посидел, съел не закончился. А сейчас я унизил клеенку. Угу. Будет дождь, клеенку накрою. Угу. И теплее делся. Пойди туда, на лавочку сесть, покурить. Скажи, есть пошел. Ну. Курить хочется. А ви думаєте, там на тій лавочці дозволено? Да миті є. Мусорні. Ну вони для сміття. Не факт, що дозволено палити цигарки. Тут же зараз законом вже передбачається дозвіл палити тільки в встановлених місцях. Ну нічого, будемо мучитися. Ну, я не знаю, де тут місця, де вам піти палити цигарку. Ну, а якщо ви не вживаєте їжу, не п'єте, а, а цигарки, це може ще більш шкідливо бути для здоров'я. Так а для шлунку. Оце ж я взяв. А для шлунку. Шлунок вже ж не має там ніяких поживних речовин, і тільки нікотин буде туди потрапляти. Може за одне вам відмовитися від паління. Это будет больше для влады. Тогда для влада будет быстрее, чтобы она играла.